Стук в двигателе – это один из тех звуков, который настораживает сразу. Особенно если он появляется внезапно, не исчезает после прогрева или, что хуже всего, становится только громче. В этом видео мы разберем, какие типы стуков бывают, как отличить неопасные симптомы от действительно тревожных, и какие детали могут помочь решить проблему, не доводя дело до капитального ремонта. Начнем с самого распространенного – стука гидрокомпенсаторов. Если ваш двигатель оборудован гидрокомпенсаторами, со временем они могут начать щелкать или тикать. Как правило, этот звук появляется при холодном запуске и исчезает по мере прогрева двигателя. Это связано с тем, что в компенсаторах недостаточное давление масла или они забились продуктами износа. В первую очередь, проверьте уровень и состояние масла. Загустевшее или старое масло может плохо циркулировать и не обеспечивать нормальную работу гидриков. Также причиной может быть масляный фильтр низкого качества, не способный удерживать загрязнения. Если после замены масла и фильтра стук остается, вероятнее всего один или несколько компенсаторов требуют замены. На Автодоке вы можете подобрать комплект гидрокомпенсаторов именно под ваш двигатель, по ВИН-коду или точному артикулу. Если же звук не уходит после прогрева или становится глуше, тяжелее, это может быть более серьезная причина. Стук шатунных или коренных вкладышей – один из самых опасных сигналов. Это уже не тиканье, а глухой металлический стук, который усиливается при наборе оборотов. В запущенном случае двигатель может просто заклинить, а коленвал выйти из строя. Такие стуки нельзя игнорировать. Рекомендуется как можно скорее заглушить двигатель и обратиться в сервис для диагностики. Другие возможные причины стука. Растянутый цепной привод ГРМ. Особенно актуально для двигателей с большим пробегом. Стук появляется в районе клапанной крышки и сопровождается неровной работой мотора. Износ поршневых пальцев или юбок поршней. Особенно заметно на холодном двигателе и при разгоне. Часто сопровождается повышенным расходом масла. Клапанный механизм. Неправильные тепловые зазоры или износ кулачков распредвала также могут вызывать металлические щелчки или стуки. В любом случае, характер звука и место его появления уже дают первые подсказки. Что можно сделать самостоятельно? Первое. Исключите очевидные вещи. Уровень масла, фильтр, загустевание масла при низких температурах. Второе. Прислушайтесь к мотору. Стук со стороны головки блока чаще всего говорит о гидрокомпенсаторах, а более глубокие звуки – о кривошипно-шатунном механизме. Третье. Не тяните с диагностикой. Чем раньше обнаружите проблему, тем проще и дешевле будет ее устранить. Что может понадобиться из деталей? Гидрокомпенсаторы, масляные насосы и фильтры, цепи и комплекты ГРМ, комплекты шатунных и коренных вкладышей, присадки для промывки и восстановления давления. Все это вы можете найти в каталоге Автодока. Мы подбираем только проверенные бренды и работаем напрямую с поставщиками. Подбор по ВИН-коду исключает ошибки и дает точный результат даже тем, кто раньше не занимался ремонтом самостоятельно. Финал. Стук в двигателе – это всегда повод остановиться и прислушаться. Мотор подает вам сигналы, важно уметь их услышать и правильно интерпретировать. Если вы хотите продлить срок службы двигателя и избежать серьезных трат, следите за состоянием масла, меняйте детали по регламенту и не откладывайте диагностику. С вами был Автодок, маркетплейс автозапчастей, которому доверяют миллионы автомобилистов по всей стране. Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить следующие экспертные разборы. До встречи в новых видео.